Да, что я следовал доказать. Вот, как ее стерла полностью. И шоркова она получается вот здесь, вот маленько заставала, да, металл вот тут. И вот этот был скрип. Этот скрип хорошо почему-то в салоне слышно. Значит, будем менять на обоих сторон. Вот. Сейчас покажу вот это старое. Сейчас я вам сравню с новой. Так вот я все это разобрал. Так, вот новая, вот старая. Видите, как край прям хорошо сточила. Это хотя у меня тут резина, это простая. Вот, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем спасибо, пока.